комментарии слушателей канала поступил такой вопрос от Гульнары. Она является одной из основательниц фонда. Вопрос короткий, но я думаю, что ответ на него будет достаточно емким. Как будут в новой реальности формироваться группы и как они будут взаимодействовать? Да. Между собой, да, наверное, вот так. Ну, понятно, да, если мы говорим о группах, о новой реальности, то мы говорим о будущем. О том, что вроде бы должно произойти когда-то. Но на самом деле уже сейчас, в данное время, происходит именно формирование этих самых групп на уровне функционирования вторых лучей, которые являются основой для создания человеческих душ. Не той души эго, о которой мы обычно говорим, о дживе, том канале, через который поступает непосредственно энергии витального типа, да, будхического плана. Эти энергии притягивают себя уже здесь, в нашей реальности. Такие же энергии второго луча притягивают энергии третьего луча, преобразовывая их в энергии второго луча. И таким вот образом и происходит существование процесса создания человеческой души в самом человеке. И, как правило, вот, если отдельно человек будет заниматься вот этим самым процессом построения своей собственной души, то он забросит этот процесс через несколько недель, как он только его начнет, потому что личность не даст этому человеку заниматься вот этим процессом, поскольку у личности есть другие совершенно важные для этой же личности дела, там, накормить тело, сходить на работу, кому-то проконсультировать о чем-то и так далее. То есть мы говорим об обычной человеческой суете, да, людской суете, в которой все пребывают. И именно эта суета и не дает человеку в отдельном порядке, да, заниматься процессом создания у него же души. А эта душа начинает создаваться тогда, когда формируется та или иная эзотерическая группа, и вождь этой эзотерической группы непосредственно уже направляет все свои действия на то, чтобы в самой этой группе у каждого из ее участников уже начался процесс выделения того, что мы называем как человеческой душой. Потому что именно с этой самой души, с этой основы, с этого базиса, который проявляется как внутреннее состояние человека любви, только с этой основы можно выйти на уровень понимания того, что является собой джива, эго, и уже после этого войти в контакт с духовной триадой или с духовной иерархией. Вот в чем смысл создание самих групп и для чего эти группы и предназначены. То есть они предназначены только лишь для того, чтобы в них происходил процесс вызревания непосредственно человеческой души. То есть сам вождь этой группы, да, руководитель этой группы, он направляет свои действия и всю ту наставническую деятельность не на то, чтобы как бы рассказать и объяснить о неких таких абстрактных понятиях. Он в первую очередь должен обращать каждого участника этой группы на то, что в нем, этом участнике, есть душа, и только лишь на базе, на основе этой самой души он сможет понять, о чем, собственно, и вещает тот или иной наставник, там, вождь группы. И задача вождя группы, да, старшего группы, выходить в контакт с подобными же вождями других групп, которые действительно уже перешли на ту фазу своего
функционирования, когда они начинают своим подопечным действительно рассказывать и объяснять, что только через душу можно проникнуть или попасть в то, что мы называем как 4-е и 5-е измерения. Через личность это сделать никак невозможно будет, потому что личность есть личность, она предназначена для функционирования только лишь в 3-м, 2-м и минус 3-м и 2-м измерениях, и поэтому, конечно же, для таких вот личностей доступ к группе как таковой уже начинает потихонечку закрываться. То есть мы говорим, что группа это есть те учащиеся, тот набор будущих учеников, которые являются пока что еще стремящимися, и те, которые действительно уже начинают базировать свое восприятие тех или иных знаний, которые выдается со стороны наставника той или иной группы, только с уровня существования своей души, поскольку наставник должен и обязан сам понимать, что он тоже является носителем этой души. На базе этой души он уже входит в контакт со своей дживой, с эго, и начинает понимать, что именно эта джива и эго является его и только его учителем. Если же наставник пока себя позиционирует на том, что вот он передает личностям, участникам групп какую-то информацию, якобы полезную для этих самых личностей, и считает, что эта информация должна быть усвоена, обязательно усвоена членами этой группы, то понятное дело, что далеко он не продвинется в вопросе создания человеческой души как у членов своей группы, так и развития у самого себя же этой души. Только лишь по одной причине, что такой наставник должен изначально выдавать каждому участнику своей группы сведения о том, что его гуру, его учителем является его собственная душа, джива, и только она может выдать все те правильные сведения, которые необходимы непосредственно уже для личности, которая вмещает в себя эту самую душу. Если же, как мы обратили ранее внимание, наставник и дальше продолжает объяснять своим учащимся, членам своей группы о тех или иных вещах, которые по большому счету видятся и понимаются этим же самым главным группы, и при этом не ведет каждого из членов, каждого из участников своей группы к индивидуальному восприятию этой информации, которую он передает, к индивидуальному восприятию через то, что сама джива, сама эго, сама душа солнечная скажет этому человеку, вмещающему в себя душу, правильное или неправильное видение дает ему наставник. Иногда наставники дают совершенно не те видения, которые нужны для членов группы. Они вводят их в состояние сна, обычного засыпания, то есть переводят их ум в субстанциальную реальность и в умилительных таких добрых красках рассказывают, что вот как хорошо скоро наступит великое будущее, при этом абсолютно не заставляя каждого из учащихся членов, участников этой самой группы заниматься вопросом
поиска, откуда эта самая реальность возьмется и что будет истинной причиной этой самой реальности. Мы говорим о реальности 4-го и 5-го измерения, где, собственно, и присутствует сама душа человека. Мы не говорим о реальностях субстанциального мира, того мира, где будет и дальше присутствовать личность каждого из эзотерически настроенных сегодня мистиков. К сожалению, да, личности будут туда перемещены, да, они будут находиться в неком своем обычном, да, состоянии рая, но этот рай будет длиться для них долго, и поскольку они в этой жизни абсолютно не совершили никаких действий, не потратили внимания, времени, не потратили сил на то, чтобы воссоздать и понять в себе, что такое является их душа, как дельфийские жрецы на своем храме написали: «Познай себя, познай свою собственную душу». Если ты познаешь свою собственную душу, ты обретешь действительно то понимание будущее, которое будет именно в этой земной реальности, а отнюдь не то понимание будущее, которое выдаются, опять же, сегодня, пока что еще теми или иными вождями, да, той или иной группой, и, как правило, это есть описание того же 6-го уровня субстанциальности, где не действующие, не обучающие самих себя люди в понимании, что является любовь, что является их душа, вот эти люди в виде личности и переместятся в тот субстанциальный мир, и дальше в нем будут находиться уже в неком состоянии своего спокойствия, но которое будет длиться очень и очень долго. Вот мы говорим о группах, о том, как они формируются, и о том, какие из групп окажутся в будущем, а какие из групп в будущем не окажутся. На сегодняшнее время, на сегодняшний момент, пока лидер группы функционирует только в понимании самого себя и тех сведений, которые к нему приходят, и не пытается найти контакта с теми или другими лидерами, которые выдают аналогичного, да, рода сведения или информацию, касающуюся душевного состояния человека, пока вот этот лидер не приступит к этому действу, до тех пор он пока что не может считаться именно лидером, поскольку он будет замыкаться на своем личностном существовании, и та группа, которую он создает, не может на сегодняшний момент потенциально считаться той группой, которая будет проявлена в будущем.